Уважаемые коллеги, представляю вашему вниманию долгосрочный экологический проект «Птицы родного края», который был реализован с детьми старшей группы детского сада. Цель проекта – формирование элементарных экологических знаний у детей через ознакомление с птицами родного края. Тема проекта выбрана не случайно. Детям было интересно, почему в городе живут определенные виды птиц и что может влиять на их жизнедеятельность. Также дети задались вопросом, как и чем человек может помочь птицам, живущим в городе. Мы живем в крупном подмосковном городе Коломна, и птиц у нас много. Но живут некоторые виды птиц, а другие виды в городе мы можем увидеть в редких случаях. Возникает вопрос, город – это благоприятное или опасное место для птиц? Для того, чтобы больше узнать о птицах, нами был разработан цикл занятий. Образовательная деятельность велась по направлению ознакомления с миром природы по теме «Кто такие птицы?». Детей знакомили с отличительными признаками птиц, подобрали по теме проекта художественную литературу, иллюстративный материал, дидактические игры, заучивали стихотворения, песни, рисовали, раскрашивали раскраски, лепили, изготавливали аппликации, экспериментировали. Первое занятие было посвящено углублению знаний детей об особенностях птиц и их отличий от других животных. Особое внимание обратили на оседлых птиц, которые живут круглый год на одном месте. Почему они приспособлены жить в городе? На следующем занятии говорили о перелетных птицах. Дети узнали об особом строении перелетных стай птиц – клин, вереница, стайка. Ставили проблемные вопросы. Почему они улетают на юг? Какие птицы улетают самые первые? Рядом с детским садом находится водоем, на котором живут утки. Они тоже перелетные, но они особенные, водоплавающие. Провели экспериментирование. Почему перья водоплавающих птиц не намокают? Что помогает им плавать? Организовали занятия и экскурсию к местному водоему. Дети наблюдали за изменениями природы осенью и особенностями поведения водоплавающих птиц уток, рассматривали оперение птиц и их движение по воде, чем питаются. С помощью цифровой лаборатории на нашей стране Нурандии слушали и узнавали птиц по голосу. Ребята, кто же это чирикает? Кто же... Ежегодно принимаем участие в акции «Покормите птиц зимой». В акции принимают участие дети вместе с родителями. Наш детский сад плодотворно сотрудничает с библиотекой. Библиотекари провели интересный эко-час «Птицы в городе рядом с нами». Итоговым мероприятием проекта стал экологический праздник «Птицы наши друзья».